Это модно, это точно повышает стоимость квадратного метра. Модными я называю такие светильники, дополняя интерьер которыми мы получаем повышение уровня эстетики любого ремонта. Вы будете видеть источник света. Это плохо. Все китайские вот эти кольца, но вообще светить не будет. Тоже выглядит потрясающе. Эффект парящей кровати. Это всегда красиво. Всякие закатные лампы. Я вот своему сыну недавно купил такую вот. Выравнивает любой интерьер и делает его вообще плоским и скучным. Это вот место, где вот вообще вот табу просто нельзя сэкономить.